Министр внутренних дел Таджикистана направил главе МВД России телеграмму в связи со смертью таджикистанца в районном отделении внутренних дел Москвы. Ильхомудин Шоев скончался 21 ноября в кабинете следователя во время допроса. В полиции заявляют, что он умер естественной смертью. Родственники же Шоева утверждают, что он подвергался пыткам, от чего и скончался, рассказывает Акрам Абдукахор. В срочной телеграмме Рамазан Рахимзуда просит своего коллегу выяснить причину смерти гражданина Таджикистана, а также взять под личный контроль расследование. Реакция таджикского министра последовала после того, как тело Ильхомудина Шоева доставили на родину. По словам родственников умершего, на теле они обнаружили следы побоев. Они утверждают, что он скончался от сердечного приступа, но лицо и голова у него покрыты синяками. Слова родственников умершего подтверждают его соседи, которые омывали тело Ильхомудина перед погребением. Следы побоев они сфотографировали на телефон. Следы побоев были на лице, на затылке, руках, на левом боку и на ноге. Очень ясные посинения. Предварительная версия российской стороны – смерть в результате сердечного приступа. Как рассказал источник российского информационного агентства «Москва» в правоохранительных органах, 38-летнего мужчину доставили в отделение внутренних дел Вышняки в наручниках. Он оказал сопротивление при задержании, а его смерть наступила в служебном кабинете ОВД. По предварительным данным, мужчина почувствовал себя плохо и потерял сознание. Прибывшие на место медики констатировали его смерть. В ходе осмотра места происшествия на теле погибшего видимых телесных повреждений не обнаружено. В настоящее время выполняются проверочные мероприятия, направленные на установление всех обстоятельств произошедшего. Для установления точной причины смерти назначена судебно-медицинская экспертиза. По результатам проверки будет принято процессуальное решение. По информации Следственного комитета России по городу Москве, Ильхомудина Шоева вместе с 17 гражданами Таджикистана задержали сотрудники правоохранительных органов 21 ноября. Их подозревают в разбое. Задержание производилось бойцами спецназа СОБР. Ильхомудина Шоева похоронили накануне в родном селе в районе Рудаки. У него остались 4 детей. Глава агентства по вопросам внешней трудовой миграции Узбекистана Равшан Ибрагимов подозревается в получении многомиллионной взятки. За последние дни силовики задержали около 20 сотрудников агентства по вопросам внешней трудовой миграции. Все они подозреваются в создании преступной схемы и взяточничестве в особо крупных размерах. Речь идет о 20 миллионах долларов. По словам источников узбекской службы «Радио Свобода» Узудлик, сотрудники агентства вымогали взятки у сотен граждан страны, которые подали заявление на получение работы в Южной Корее. На условиях анонимности нам сообщили, что на данный момент известно примерно о 400 гражданах Узбекистана, каждый из которых за получение разрешения на работу в Южной Корее дал взятку в размере как минимум 5000 долларов. Рядовые участники преступной схемы отпущены на свободу, однако глава агентства, его заместитель и руководитель Центра по предвыездной адаптации и обучению граждан до сих пор находятся под стражей. Власти Узбекистана до сих пор не подтверждают, но и не опровергают эту информацию. Генпрокуратура страны отказывается от комментариев, ссылаясь на тайну следствия.